Свыше 100% кормовой базы заготовлено для интинских коров. Агрокомплекс «Инта Приполярная» завершает покос травы и подготовку силоса на зимний период. Напомним, дойное стадо остается в Инте и будет продолжать радовать интинцев свежей молочной продукцией. В южное поселка Гулешор перевезут только молодняк, который сейчас в Инте попросту негде содержать. Из Приполярья репортаж Любови Лапиной. В июне агрокомплекс «Инта Приполярная» приступил к заготовке кормов для крупного рогатого скота. Сейчас предприятие нарастило запасы сена свыше запланированных объемов. Руководство комплекса заверяет, в зиму входим уверенно. Всего в поголовье 315 коров холмогорской породы печорского типа. 205 из них – дойные коровы. Они-то и останутся зимовать в питомнике, что в поселке Юстедор под Интой. Гулешор отправит только молодняк. Порядка 215 находится сейчас на летних выпасах в районе поселка Дальний. Остальные молодняк находится на ферме. Готовится сейчас к прохождению карантинных мероприятий в связи с перевозкой их в поселок Гулешор в южные районы Республики Коми порядка 100 голов. В прошлом году предприятие заготовило 180 тонн сена. В этом объем уже выше 300 тонн. Корма заготавливают механическим способом. Для этого приобрели в лизинг технику. Роторные косилки-измельчители и 2 телеги. Такие, чтобы могли исправно работать в условиях Приполярья. Сейчас техника скашивает то, что засеяли летом. 120 гектар вековсяной смеси. Она особо питательная. Кроме того, в этом году руководство агрокомплекса решило вернуться к подготовке сочного корма – силоса. Его получают путем заквашивания измельченной зеленой массы травянистых растений. Ввиду всевозможных обстоятельств, связанных с работой техники в наших условиях и с отсутствием сейчас возможности закупать импортные запчасти, импортную пленку, было решение принято о переходе на силосование кормов. То есть это тоже за собой тащит немалые плюсы в связи с тем, что это будет легче брать, это будет меньше расход топлива, подъезд к этим силосным ямам, это более малокогонный корм. Это вы сами видели, да, вот по качеству, очень качественный корм. И очень надеюсь, что в этом году наши интинцы, дорогие, будут получать в том же объеме молоко, в том же объеме творог и всю нашу продукцию. В том, что интинцы будут получать молоко в прежнем объеме, сомнений нет. Мэр Инты отмечает, договор с предприятием до конца года заключен, а после будет продлен. По информации руководства агрокомплекса, кормов уже 100% заготовлено, и они сейчас заготавливают сверх этой нормы, задел делают на то, чтобы хватило до следующего периода. Корова, дойное стадо, оно полностью остается в Инте. Да, были вопросы по этой теме. Значит, у нас телятник находится в неудовлетворительном состоянии, поэтому часть телят будет вывезена в южные районы республики, но дойное стадо все останется здесь, и корм на зиму уже заготовлен, как я уже сказал. Объем молока будет в том же количестве всей продукции, которая поступает. Как раньше говорил, сады и школы у нас обеспечиваются именно этой молочной продукцией. Договоры подписаны, то есть до конца года, и дальше будем также заключать на эту продукцию. Минсельхозкоми также оказывает помощь агрокомплексу «Инта Приполярная». Если за прошлый год объем господдержки равнялся 21,5 миллиона рублей, то за неполный 2022 предприятие уже получило от республики почти 30 миллионов. Руководство предприятия, в свою очередь, предпринимает все меры для сокращения расходов агрокомплекса. Любовь Лапина, Наталья Домих, Евгений Михалкович, телеканал Юрган, Интинский район.